камеру. Да. И меня не надо снимать. Закрывай. Закрывай, правильно, давай. И ты не выключай туда камеру, сколько, минут, другую, проверь. Вот, смотри, камера. Видал? Аттракцион, камин работает без воздуха. Да. Тогда надо было... Закрыли камин. Слышишь? Вверх надо было закрыть, чтобы было... Приток воздуха закрыт. Ань? Как раз ты Да? Как раз ты идешь сюда. Да? Сверху, да. Они просто возвращались. Ну что? Алик, наверное, плавно открой, это народ возвращается. Открой, Подожди, пускай будет. С той стороны открой. Отсюда свет. Что происходит? Ну что, открыто? Давай. О, чтобы дым сдавить. Весь дым сюда контакт. Открывай весь дым сюда. Оставили сюда, и на надо ставить. Видишь, как он сюда? Смотри, что это попорол, хотя бы. Поэтому вот так нельзя.